Давным-давно две расы правили землей, люди и монстры. Но однажды между ними вспыхнула война. У монстров имеющих гораздо более слабые души, чем у людей, в конечном счете не было выбора, кроме как сдаться. И они были заперты под землей 7 человеческими магами. Через некоторое время монстры обнаружили, что печать можно сломать с помощью используемой магии равно 7 магов. Путем получения 7 человеческих душ. Со временем человек случайно натыкался на мир монстров. И одна за другой монстры успешно собрали 6 человеческих душ. Жаждущие 7-й и последней души, которая дарит им свободу, монстры ждали появления другого человека. Но никто не пришел. По крайней мере, так они думали. Тебе придется постараться немного сильнее, Милюшка. Пусть я и маленькие, но это только значит, я быстрее, и я поймаю сейчас. Жалкие. Эй, это читерство. Не знал, что в этой игре есть правила. Ты же знаешь, что не должен телепортироваться без папы. Что если снова заблудишься? Да ладно тебе, бро, дай мне немного отдохнуть. Сейчас у меня это реально хорошо получается. Видишь? Ох, так пишка! Прекрати это! Кроме того, даже если я потеряюсь, я знаю лишь как свои 5 пальцев. Вау! Ух! Лед вылетел у меня из головы, полагаю. Шанс! Ха-ха-ха. О, стоп! Шанс, берегись! Да, папс, я вижу. Глава 1. Стук-стук, она потом выйдет. Я устал. Понятно? Простите.